А вы знали, что лягушка и тарантул могут быть лучшими друзьями в природе? В природе есть такой удивительный дуэт тарантула и маленькой лягушки, и вместо того, чтобы видеть друг в друге как бы угрозу, они наоборот живут бок о бок. Тарантул защищает лягушку от хищников, потому что его ядовитый укус отпугивает врагов, а лягушка, в свою очередь, помогает ему, поедая мелких насекомых, которые могли бы навредить паучьим яйцам. Это уникальное партнерство показывает, что природа полна неожиданных союзов и, конечно же, взаимоотношений. Если хочешь узнать больше про биологию, интересные факты о природе, то подписывайся на мой канал.